Свист из-под капота. Что делать и в чем могут быть причины? Ну, смотрите, обычно свист из-под капота появляется в зимний период. Связано обычно это с тем, что приводной ремень, который крутит генератор, компрессор кондиционера, в некоторых автомобилях насос гидроусилителя, резина, соответственно, на морозе дубеет и ремень начинает проскальзывать. Вторая причина — это когда у вас изношены какие-нибудь ролики, либо сам по себе ремень. Он тоже из-за этого начинает проскальзывать, и это сопровождается посторонним звуком. Если по мере прогрева автомобиля свист пропадает, то на 90% проблема либо в роликах натяжителях, либо, соответственно, в самом приводном ремне. Также причина может быть из-за того, что, например, неправильно работает система вентиляции картерных газов. На холостых особенно это тоже может сопровождаться посторонними звуками. Но чтобы на 100% ответить на вопрос, а что же у меня свистит, необходимо обратиться в сервис. И желательно, чтобы в момент обращения этот свист был продемонстрирован. Только в таком случае, чаще всего, его можно найти с вероятностью 100%. Поэтому следите за своим автомобилем, своевременно обращайтесь в сервис, а чтобы не пропустить другие полезные ролики, подпишитесь на наш канал.